как ее сюда, вот так. Она лежит на этой двери, которую, дверцу, которую надо открывать, чтобы ее вытащить. Как ее снять с той двери? Я не открою ее. Она повернулась ко мне спиной. Она мордой на меня смотрит, эти глаза у нее так в разные стороны гоняют. Я взяла перец, думаю, я еще с перцем сгоню. Ну, нет, ее бесить нельзя. Сейчас буду сгонять, она разозлится, начнет гонять по этой клетке, я еще вообще ее не поймаю. Разозлю, она будет кидаться на меня. Наташа она найдется, и Иоанна на нее она Я тихонечко обошла сзади клетки, открываю клетку полностью, Хватит за хвост. Ах, ты, дри, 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 дри. Бегом на свой стол, бегу. Ого, бабуля жутня, хинта себе. Там и мужики попадали, я не знаю, дай ту самку, что пока бредание в руки. Так да, удри распрямилась и впав бы, понимаешь? Я это сделала. Офигеть. Так, надо успокоиться. Боже, Наташа, у вас так руки трусится? Наташа, действительно, надо, надо злепить какие памяти. Памятник был обязательно с ящерицей. Ну, молодец, Наташа все-таки красава. Я жарила игуану, специя, лук, перец, соль и сливки. я б хотів таких кухарів як ви на своїй кухні. Ви працюєте дуже зібрано та швидко. Вже розібрали ігуану та смажите її. а що ви плануєте робити з м'ясом? Що ви сюди додали? Паресимлюси Сливку.